Интересно, кто-то сегодня зайдет ко мне в прямой эфир или нет. <свистит> <свистит> Потому я бачу, что ноль вообще. Ноль лайков, ноль этих, блядь, для Короче, подписчики, блядь. <свистит> Я считаю, что э, дружить с Артемом, блядь, ну, э, по счету это искать проблем на голову, нахуй. Вот весь, блядь, прикол. Ну, дружить с Артемом это, типа, по счету искать проблем на голову. Вот и все. ну я раньше считал что нормальный человек блядь, с которым можно дружить общаться и все такое и шо и что я взамен получил проблемы полицию драки и разборки на все все что я получил взамен за место, чтобы, например, дружить нормально, общаться нормально, гулять нормально. Ну, я получил то, что, блядь, я не хотел. И вот такая хуйня Фу, вышла. И виноват вообще это не я ты этой всей хуйне, а Артем, блядь, виноватый. Он всю эту кашу заварил. Он всю эту кашу пусть и расхлебует нахуй. А не рассказывает, что... То там этот, блядь, сделаю. То там зробил. Цей там сделаю, блядь. Ага. Конечно. Артем считает, что он ни в чем не виноват. И что он типа святой, пушистый, блядь. Ага. Я к эту всю кашу начать, так он, блядь. Ага. Рассказывает, блядь, что он там пушистый, святой. Конечно, блядь. Всю эту хуйню начал он, блядь, а рассказываешь типа, я виноват. <рекунут> угу. Конечно, я виноват. Виноват не я, виноват Артём, блядь. Так что, Артём, если ты бачишь то, что я окажу ну это про тебя да, потому что ну бля это пиздец ты пацан не бы и нормальный. но когда ты начинаешь полную хрень ну, сказать что типа нормальный человек ну делает такую херню ну это невозможно Почему я, когда решаю свои проблемы, я не втягиваю Артема? А почему-то, когда Артем, блядь, э, делает хуйню, так он втягивает меня туда, блядь. Ну, это считается нормально. Не, ну каждый человек, ну, блядь, виноватый в чем-то там, да. Что э, каждый человек там, ну, может, что-то не так делать, что-то не так э, робот блядь, ну брать, втягивать туда и говорить, говорить про него, что он типа там что там не, делает, блядь, не делает так, что хуй его знаю. Ну, короче, это, это, ну, блядь, это как можно назвать, ну, блядь, пиздец. Почему-то, як у меня проблемы, так я Артема вообще нахуй не трогаю. А як у него проблемы получаются, так... Все, пиздец. И что вы подпили на это скажете? Ну, что? Кто в этой ситуации прав или нет? Ну, я прав. Ты, Артем, блядь, пацан, сука, не бы хороший. Ты не бы расскажешь, что там, блядь, отлично, блядь, все такое. Ну ты потом, когда начинаешь ты полную дичь, нахрен, то тереть вообще нельзя. Даже дружить, блядь, не аж хреново, блядь. Я уже какой-то там день уже хреново себя чувствую, просто вообще жесть. Не знаю чего, ну но... это пиздец. Фу, блядь. так что, подписчики, шам скажу, ну... Я максимум сказать ну по сравнению то что происходило вообще это полный пиздец полный вот так что ну так жить невозможно блять шоу блять постоянно каждый день проблемы нахуй блять как так можно жить никак Вот так получается. Шо не, друзей ни, никаких иметь невозможно. Что э, все это полная хуйня. Короче, вот такая дичь. Так что якось так. А если кто-то, кому-то нравится, кто верит артеманным иным сказкам, верьте дальше он вам скоро, блядь, расскажет такую херню, что вы там охренеете, блядь. Он вам расскажет, что они там магазины грабил, блядь. Менто там катал хрен знает куда. Ну, нормально, блядь. Как дебилу можно верить? Бля, я пиздец. Да. У меня каждый день так не одно, так другое, блядь. Як не одни проблемы, так другие, блядь. Як свои вопросы, так я нихуя их решить не могу. А вот як проблемы Артема, так конечно, блядь. Это пиздец. Ох. И как можно дальше жить, блядь? Как? просто оно ну, как а человека ждешь что-то хорошее блять а тут получается на типа пососи нахуй как там блять его знаю Фу, это пиздец Ну что, кто-то будет заходить на прямой эфир или не будет? подписчики, заходите, поговорим, пообщаемся, а то скучно. Но... Это пиздец.